Hyundai Elantra 1.6 на холодную, говорят, постукивает. Будем делать эндоскопию. Выкрутили свечи. Свечи. ТТшки стоят. Ну, по виду нету масложора. Эндоскопия двигателя. Хона почти нету. Видим. Ну, короче, у нас задир есть по всему цилиндру. Где-то отчетливее, где-то менее отчетливее. Пробег, скорее всего, не родной. Как минимум столько же отмотали. 120 на спидометре. Ну, за 120 так не бывает обычно. Масло, говорит, Shell. Это первый цилиндр. Это у нас четвертый цилиндр. То же самое. Ну, здесь сверху уже ногтями чувствоваться будет. Камеру перевернули. Даже так видно их, вот они. И дальше опустили поршень, второй, третий вниз. Второй цилиндр смотрим. Ну, картина такая же, вот здесь тоже вот сильно. Вот с этой стороны вообще. Докатываться и потом капиталку с росточки. Третий цилиндр тоже глубокий.